Всем привет! Самые вредные продукты в мире привлекают своими вкусовыми качествами, однако они содержат много опасных для организма веществ и точно не способствуют здоровью человека. В этом видео мы поговорим про самую вредную пищу, которую многие люди употребляют на регулярной основе. Номер 1 в списке – лапша быстрого приготовления. Горячее блюдо, которое готовится за считанные минуты, нужно лишь залить ингредиенты кипятком. Это заманчивая перспектива для тех, у кого нет времени или условий для готовки полноценного обеда. Но что же на самом деле мы едим, выбирая скорость и удобство приготовления? Этот продукт востребован среди путешественников, офисных служащих и рабочих, но противников у него тоже немало. Их смущает обилие непонятных компонентов в составе. Что ж, стоит отметить, что каждый из компонентов, входящих в состав лапши, сам по себе не вреден, в особенности учитывая их малое содержание на одну упаковку продукта. Проблемы начинаются тогда, когда вы едите этот продукт на регулярной основе. Давайте же рассмотрим возможные последствия от постоянного употребления доширака. Доширак обладает высоким уровнем влияния на рост сахара в крови, а значит усиливает чувство голода, несмотря на достаточно большую калорийность. Поэтому людям, стремящимся похудеть, лучше не злоупотреблять такой пищей. Соль, которая в большом количестве присутствует в пакетиках с приправами, способствует накоплению жидкости в тканях, а также повышению артериального давления. Во избежание таких проблем рекомендуется добавлять приправы самостоятельно или же отказаться от получившегося бульона и употреблять в пищу только саму лапшу. Не стоит забывать о том, что пшеничная лапша – это основной ингредиент данного продукта, и ее явно не стоит рекомендовать людям, которые ведут здоровый образ жизни, потому что она бедна на содержание биологически значимых элементов или микронутриентов. Также в пакетике с приправами содержится большое количество паприки, острого и красного перца, что вообще не рекомендуется к употреблению, если у вас есть болезни желудка, например, гастрит или язва, а также при болезнях почек и печени, которые являются фильтрами в нашем организме. Искусственные жиры, которые добавляют в лапшу быстрого приготовления, способствуют развитию хронических заболеваний артерий и еще ухудшают усвояемость питательных веществ. О вреде доширака нельзя говорить однозначно, так как количество вредных веществ, которое содержится в одной порции этого продукта, не может нанести серьезного вреда организму. Но не стоит делать доширак постоянной составляющей своего меню, потому что для нормальной работы организма необходимо питаться разнообразной пищей. Лапша быстрого приготовления может быть полезна в дороге или в случае острой нехватки времени на приготовление полноценного блюда. Номер 2 в списке – белый хлеб. Вреда от этого продукта куда больше, чем пользы. Во-первых, белый хлеб генетически модифицирован, и это означает, что люди изменили структуру пшеницы, чтобы она давала более высокие урожаи и была более устойчивой к погодным условиям. Еще изменения привели к тому, что хлеб теперь содержит более высокий уровень определенного вида глютена, который помогает делать хлеб таким пушистым. Несмотря на то, что он становится таким жевательным и пушистым, большинству людей очень тяжело переносить такой глютен. Вот почему некоторые люди могут есть древние зерна, но не могут есть эту современную форму пшеницы. Древние зерна – это такой маркетинговый термин для описания зерновых культур, которые якобы были минимально изменены селекцией за последние тысячелетия, в отличие от более распространенных злаков, таких как кукуруза, рис и современные сорта пшеницы, которые являются продуктом тысячелетней селекции. В пшеничном зерне есть 3 компонента – крахмал, отруби и зародыши. Крахмал – это еще одна форма сахара, отруби – это клетчатка, а зародыши – это витамины и минералы. Но когда хлеб обрабатывают, чтобы превратить в эту белую пушистую вещь, они удаляют клетчатку и удаляют все питательные вещества. Хлеб не рекомендуется употреблять, потому что это пустые калории, а также в какой-то степени потому, что у него очень высокий гликемический индекс в диапазоне от 80 до практически 100. Все зависит от каждого конкретного бренда и вида хлебобулочного изделия. Сейчас объясню для тех, кто не знает, что это значит. Гликемический индекс – это показатель того, с какой скоростью ваш организм усваивает углеводы.
Чем быстрее глюкоза поступает в кровь, тем выше этот индекс. Чем выше гликемический индекс продукта, тем выше при его поступлении в организм поднимется уровень сахара в крови. Это, в свою очередь, влечет за собой выработку организмом мощной порции инсулина, с помощью которой съеденные углеводы не будут запасаться в виде гликогена в печени и мышцах, а отправятся в наше жировое хранилище. Пшеница также содержит нечто, называемое агглютинином, который является лектином. Люди могут иметь разную степень чувствительности к лектинам. Для некоторых это проблема, которая может изменить их жизнь, а для кого-то это едва заметно. Но знайте, что это вещество повреждает поверхность определенных структур, и одной из таких структур является слизистая оболочка кишечника. Повреждая внутреннюю часть оболочки кишечника, лектин вызывает раздражение, способствует протеканию кишечника и вызывает пищевую чувствительность. А повреждение внутренней части кровеносных сосудов способствует сердечно-сосудистым заболеваниям. Существует еще одна проблема, связанная с пшеницей. Большая ее часть производится с глифосатом, который является канцерогеном, и он был запрещен во многих странах мира. Номер 3 в списке того, что лучше избегать, это консервированный тунец. Не просто консервированный тунец, а любой вид тунца относится к достаточно вредным продуктам. Несмотря на то, что это сытно и вкусно, нашему организму наносит вред ртуть, которая накапливается в тунце. Это связано с тем, что он ест другую мелкую рыбу, которая уже может быть загрязнена ртутью. Этот металл может накапливаться и концентрироваться в его теле. Таким образом, тунец, как правило, содержит гораздо больше ртути, чем другие виды рыб. Проводили исследование, в результате которого выяснилось, что тунец негативно сказывается на состоянии беременных женщин. Беременным и кормящим женщинам рекомендуется избегать рыбы с высоким содержанием ртути, потому что она является настолько мощным нейротоксином, что препятствует правильному формированию мозга и нервной системы ребенка. Потребление консервированного тунца для беременных и кормящих женщин не должно превышать 110 грамм в неделю. Думаю, что мы с вами понимаем, что если это оказывает такое влияние на беременную женщину и плод, то нам нужно быть осторожным с этим продуктом. Номер 4 – диетическая газировка. И самые главные вопросы, которыми задаются люди, это совместимо ли это с кето-диетой, вызовет ли это всплеск инсулина и нарушит ли это интервальное голодание. И ответ будет в принципе таким. Да, это совместимо с кето-диетой. Они не вызовут подъема инсулина, по крайней мере у большинства людей. Это не нарушает интервальное голодание. Но на самом деле это абсолютно неуместные вопросы, потому что это нельзя назвать полноценной едой. Это как есть кусочки краски с начинкой из свинца. Еще хочу упомянуть про аспартам. Аспартам является одним из самых популярных искусственных подсластителей, и он распадается на формальдегид, который представляет собой жидкость для бальзамирования. И этанол – это древесный спирт и вещество, которое может сделать вас слепыми. И список жалоб на аспартам можно только расширять. Другим популярным искусственным подсластителем является суклароза. И когда маркетологи занимались его продвижением, они выяснили, что людям не нравится все, что связано с искусственными вещами. Поэтому они потратили очень много времени и энергии на продвижение сукларозы как чего-то натурального и естественного. Но суклароза и другие искусственные подсластители ухудшают состав крови, из нее выводятся соли кальция, которые затем оседают в почках или мочевом пузыре. И в дополнение к этому подсластители негативно влияют на функционирование почек, ухудшая их работу и повышая риск камнеобразования. Номером 5 в списке являются картофельные чипсы. И самое распространенное, что вы наверняка про них слышали, это высокое содержание соли, жиров и, конечно же, высокая калорийность. Они вызывают сильную тягу к пище и содержат так много жиров, что вы могли бы съесть вместо них огромное количество бекона или мяса. А предела тому, сколько картофельных чипсов вы можете съесть, практически не существует. Как только вы открываете пачку, вы будете продолжать их есть, пока не опустошите полностью, а кто-то и вовсе догонится второй пачкой. И знаете, проблема заключается даже не в количестве жира, а в типе жира, на котором их готовят.
Все дело в коммерческих маслах массового производства, которые обрабатываются химическими веществами и высокими температурами. Это вызывает различные воспаления и способствует резистентности к инсулину. Воспаление развивается из-за так называемых активных форм кислорода, которые вызывают окислительное повреждение клеток. Номер 6. Фруктовые сиропы. Фруктовый сироп содержит витамины и минералы, исходных свежих фруктах в очень малых количествах, ведь при термической обработке большая часть из них испаряется. Нет никакой особой проблемы, если вы употребляете такие сиропы на день рождения или на какое-то другое особое событие, в общем, очень и очень редко. Но когда вы начинаете есть его с оладьями или блинами на завтрак почти каждый день, то это уже становится проблемой. Не забывайте, что большая часть коммерческих продуктов не является натуральной. Вы потребляете пустой калорийный сахар или же в составе могут использовать кукурузный сироп с высоким содержанием фруктозы. Он обладает абсолютной нулевой питательной ценностью. Есть исследования, которые доказывают, что этот сироп может спровоцировать развитие ряда опасных болезней, связанных с печенью и почками. И что еще хуже, в составе фруктовых сиропов может использоваться надпись «без сахара». Когда производители хотят сделать что-то сладкое без сахара, из этого выходит катастрофически химозная смесь. Номер 7. Маргарин. История маргарина восходит к XIX веку. К 1820 году численность населения Земли достигла своего первого миллиарда. Плюс к этому очень быстро росло количество людей в городах. Эти люди больше не могли рассчитывать на свой огород, домашние яйца и молочные продукты. Росли и цены на масло, и в 1868 году Наполеон III предложил награду тому, кто придумает заменитель сливочного масла. По его задумке, такой заменитель подошел бы для прокорма моряков и низших сословий. И, конечно же, сам он ни в коем случае не собирался питаться новым чудо-маслом. Изобрести подобный продукт удалось французскому химику Ипполиту Меже-Мурье. Именно он в 1869 году получил патент на производство заменителя масла – олеомаргарина, по цене ниже, способного храниться в течение длительного времени, не изменяясь и сохраняя свою пищевую ценность. Название было образовано от латинского слова «oleum» – жир и греческого «margaros» – жемчуг. Со временем приставка из названия исчезла, и новый продукт стал называться маргарином. Вначале маргарин делался из говяжьего жира, смешанного с водой и молоком, и это было похоже на масло, поэтому всех все устраивало. И именно так маргарин производился до эпохи Великой депрессии и Второй мировой войны. Потом продукты животного происхождения были нормированы, и жир больше не был таким легкодоступным. Поэтому начали использовать растительные масла и масло семян. Проблема заключалась в том, что жир был твердым при комнатной температуре, а масла семян при комнатной температуре были жидкими или охлажденными. Пришлось начать изменять их химическую структуру. И вот тут-то была открыта гидрогенизация, что в основном представляет собой закачку большого количества водорода при высоком давлении и температуре. И вы насыщаете это ненасыщенное масло, но в процессе вы создаете так называемые трансжиры. А трансжиры настолько вредны, что есть требования для маркировки пищевых продуктов с их содержанием. И тут нужно быть особенно внимательными. Продукты, содержащие менее 0,5 граммов трансжиров на порцию, маркируются как содержащие 0 граммов трансжиров. Внимательно читайте этикетки на продуктах и всегда обращайте особое внимание на ингредиенты, входящие в состав продукта. Если на маркировке написано частично гидрогенизированные масла, то знайте, что это и есть трансжиры. Номер 8. Энергетические напитки. Люди пьют их, потому что кажется, что они дают вам энергию. Но это заблуждение. Они не дают вам энергии, они наоборот заимствуют ее. Эти напитки на самом деле являются стимуляторами, а стимуляторы – это такие вещи, как кофеин в кофе. Он бодрит вас, поэтому вы думаете, что у вас больше энергии, но помните, что это временно. И чем чаще вы делаете это, тем больше вам придется вернуть ее позже. Они также содержат гуарану. Гуарана – это еще одно растение помимо кофейных зерен, содержащее кофеин. Также присутствуют некоторые синтетические витамины группы В, которые в больших дозах действуют как стимуляторы.
И, конечно же, куда без добавления кучи сахара. Сахар может создать у вас впечатление, что вы повышаете уровень сахара в крови и получаете небольшой всплеск. Вы чувствуете себя немного бодрым на какое-то время. Или же производитель, как уже было сказано ранее, делает напиток без содержания сахара. А это значит, что они просто увеличивают количество кофеина и добавляют искусственные подсластители. Но поймите, что хотя кажется, что они дают вам некоторую энергию, на самом деле они ее заимствуют. Это как кредитная карта, чем больше вы ее используете, тем больше вам придется расплачиваться позже. Номер 9. Фруктовый сок. Фруктовый сок сделан из фруктов, которые потенциально могут принести пользу, ведь во фруктах концентрируются питательные вещества. И можно даже предположить, что такая мощная концентрация питательных веществ в соке поможет вам получить гораздо больше питательных веществ, чем из каждого фрукта по отдельности. Но проблема в том, что прямо пропорционально витаминам в соке будет концентрироваться сахар. И еще одна большая проблема заключается в том, что все, что вы покупаете в магазине, будет пастеризовано. И это значит, что все формы ферментов и питательные вещества будут уничтожены. Магазинный сок – это на самом деле сладкая вода. Он находится на одном уровне с безалкогольными напитками. Вы можете утверждать, что он, конечно же, немного лучше, потому что в нем присутствуют некоторые питательные вещества, и это правда, но все равно думайте о нем как в основном о безалкогольном напитке. Номер 10 в списке – это мясные деликатесы. И сюда мы относим ветчину, колбасу, прошутто, салями, которые очень популярны. Они могут быть сделаны из свинины, говядины, курицы или индейки. И самое популярное утверждение, связанное с колбасами, это то, что в них много соли и то, что эти продукты имеют связь с раком. Есть исследования, которые подтверждают, что люди, которые едят много мясных деликатесов, более подвержены риску возникновения злокачественных новообразований. Но нам с вами куда важнее понять разницу между сырьем и конечным продуктом. Нам стоит начать задаваться вопросом, как он был выращен и что в него добавили. Ведь у вас может быть хорошее сырье, но если вы добавите кучу химикатов и мусора, то это станет ядом. Одна из вещей, которые добавляют в колбасы, это нитрат натрия. Это консервант, который усиливает и поддерживает красный цвет. Но есть много других продуктов, которые прекрасно обходятся без него. Еще добавляют сахар и разные химикаты вроде бутилгидрокситолуола и многое другое с не менее странными названиями. Они добавляют глутамат натрия, это эксайтотоксин. В 50-х годах 20 века глутамат натрия использовался в отдельных диспансерах в качестве психотропного средства для лечения некоторых психических заболеваний. Важно то, что он не только меняет состояние психики, но и притупляет ощущение насыщения другими здоровыми продуктами питания. Он улучшает вкус продуктов и заставляет ваш мозг думать, что они вкуснее, чем на самом деле. И поэтому вы едите больше, чем обычно. Также используются такие вещи, как кукурузный крахмал и искусственные красители. А вишенкой на торте являются аспартам и немного сукларозы, потому что люди подсаживаются на сладкий вкус. Как вы уже поняли, залог отличного здоровья заключается в качестве мясосодержащего изделия. Есть несколько хороших советов по выбору мясной продукции. Во-первых, отдавайте предпочтение колбасе, изготовленной по ГОСТу. В таком случае вы можете быть уверены, что производитель соблюдает стандарты безопасности. Также стоит понимать, что качественная колбаса из говядины и свинины не может стоить дешево. Исключить содержание крахмала в вареной колбасе можно с помощью йода. Из-за такой добавки йод на срезе колбасы посинеет. А проверить на красителе можно, отварив кусочек или же опустив в водку. Это рабочий способ для копченой колбасы. В обоих тестах вода приобретет неестественные оттенки, если недобросовестный производитель добавил химические красители. В остальных случаях качество колбасы оценивают, проводя лабораторные исследования. Нам стоит остерегаться продуктов, в составе которых много красителей и слишком длительный срок хранения. Употребление продуктов с длительным сроком хранения наносит вред прежде всего желудочно-кишечному тракту. Возможно нарушение обмена веществ, воспаление, образование опухолей. Чем меньше срок хранения продукта, тем меньше в нем консервантов.
Можно и дальше перечислять темные стороны вредных продуктов питания. Всем им не хватает одной надписи на этикетках: «Этот продукт опасен для вашего здоровья». Почему же они лежат на прилавках магазинов? Во-первых, потому что они дают населению возможность быть сытыми, что удобно для государства. А во-вторых, с этим связаны большие деньги, поэтому прогнозы на будущее неутешительны. Очевидно, перечисленные вредные продукты будут продаваться всегда. Поэтому нам стоит быть более внимательными к пище, которую мы выбираем. Если вам понравилось это видео, то подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные ролики.